Ой, и это даже вспышка сразу включилась, а днем она не включается. Блин, темноте. Типа деньги привезли, что ли? Здесь больше, 3 раза. 150 тысяч. Моральный ущерб пришел компенсировать. Ну и стекло. Ты ну смотри на него. Ладно, все. Я надеюсь, не украл? Да нет, тачку продал. Ну это, чего? Если руку протянуть, всякие копчуры. Или даже условный нафиг надо. Ладно. Ты не обязательно чем-то говоришь. Я острый коготь. Отдай.